Визио. Кто пользуется Визио? Вот, уже меньше. Да, есть такая штука. Не знаю, насколько она помогает развиваться графической культуре современной, но иногда она помогает решать какие-то задачи. В общем, конечно, дизайнер этим не пользуется. Этим пользуются люди, которые не умеют рисовать, не умеют делать дизайн. И, честно говоря, те примеры использования видео, которые я видел, это похоже на школьный стенгазет. И это просто от того, что людям дают в руки инструмент, не проведя инструкцию, как этим инструментом пользоваться. У меня в жизни был опыт, когда я фанерную стену сверлил перфоратором. И вот это похоже на это. То есть, на самом деле, туда бы запустить дизайнеров, научить их пользоваться этой штукой и построить такие производственные процессы, когда дизайнеры умеют пользоваться Visio, то, возможно, какие-то производственные процессы внутри новостных агентств стали бы более оптимальными. Но дело в том, что, опять же, дизайнеры столкнутся с проблемой отсутствия переносов, с какими-то такими вещами, которыми они привыкли в дизайне и в иллюстраторе. И, скорее всего, они опять начнут пользоваться иллюстратором. Но попытка Microsoft решить эту проблему, она, будем сказать, засчитана. Следующий наш слайд. Сейчас мы опять посмотрим видео. О, да. Может, не кнопка какая-то есть, запустить видео на сайте? Не, не вижу. Ну и ладно. Tableau is a drag-and-drop product people of any skill level can use to analyze data. It's a self-service business intelligence application people use to answer questions they have. Tableau Desktop lets people connect to volumes of data of various formats and visualize it on the fly. Databases, spreadsheets, and even big data sources are easily combined into visualizations, reports, and dashboards. People build applications and dashboards like these, drag and drop, at up to 10 times the speed of a traditional business intelligence system. The most impressive thing about Tableau Desktop is that people of all skill levels can use it. In fact, you can get a free trial off of our website. Publish dashboards and reports to Tableau Server, where you can work with data and collaborate right in a web browser or on a tablet. Access a dashboard on Tableau Server and start asking questions. Make discoveries and share them with team members right in your email. You and your colleagues can even open a dashboard on an iPad, ask new questions, and share your new insights. Tableau Server is a new and innovative approach to business intelligence. People are using it to produce live, interactive, visual windows into their data. These visual windows are zipping around companies, accelerating the pace of analytics, and finally keeping pace with the data deluge. Tableau Server can scale from small work groups to companies with tens of thousands of users. Tableau Online is a hosted version of Tableau Server. It's fast, flexible, and secure business intelligence in the cloud. It allows people to answer questions of their data from anywhere in the world. Quickly store data from Salesforce, Google Analytics, or any of your databases. Automatically schedule refreshes and add data models to make sure everyone is working from a single point of truth, no matter where they're based. There's no setup time involved or hardware to purchase. You don't have to manage a thing. Tableau Online, the power of Tableau in the cloud. Там очень прекрасные девушки в виноградниках с айпадом, которые, значит, кликают в экран. Я написал, как они прекрасным летним вечером в Италии на винограднике, значит, там сидят с айпадом. Но на самом деле очень крутая программа. Очень рекомендую посетить их сайт. У них есть бесплатная версия, которая не подразумевает приватности. То есть вы скачиваете бесплатную программу, когда вы заканчиваете продукт, вы его сохраняете, проект вернее, он тут же публикуется в интернете, в их блоге, ну не блоге, а у них такая лента какая-то. Люди его начинают лайкать, если это интересные данные, и есть все шансы стать инфографикой месяца, инфографикой недели, у них там есть какое-то ранжирование. Понятное дело, что если вы будете какие-то суперсекретные данные таким образом обрабатывать, то, скорее всего,
мы в этом не заинтересованы. У них есть платная версия, которая подразумевает облако, которая гарантирует вам конфиденциальность. Но эта платная версия стоит очень хороших денег. Сейчас не скажу каких, но, в общем, серьезно. Я знаю, допустим, как этот продукт используется в журналистике, я знаю, как этот продукт используется просто в бытовой инфографике. Я ввел это понятие «бытовая инфографика», то есть когда человек просто хочет проверить статистику какую-то, найденную в интернете, в виде графика, но не хочет лезть в Excel и не хочет, допустим, скачать вообще и устанавливать офис, то вот, пожалуйста, табло. Если вы на Windows, на Mac, то вы можете установить эту программу на компьютере и ей пользоваться. Более того, есть онлайн-версия. Хорошо делиться, хорошо. И там есть такая еще функция, как презентация. Там можно создать набор слайдов, которые человек... Этот набор слайдов можно встраивать в тело сайта, как iframe, там, в общем, все это поддерживается. Буду говорить сегодня про digital publishing с помощью браузерных инструментов. И, в общем, сочетание табло с этими инструментами вообще может давать очень мощный коммуникативный эффект. А, собственно, ради коммуникативного эффекта мы все это и делаем. Да? То есть нам нужно, чтобы коммуникация состоялась, чтобы было это все КПД. Другая программа, я думаю, многие про нее слышали. Презе. Не одна презентация мной была сделана в Презе. И могу сказать, что она решает очень важную задачу. Когда ваши данные неинтересны, и вы преследуете материальную выгоду, заставить людей смотреть на экран можно только одним способом. Заставить двигаться все на экране. И вот эти вот гипнотизирующие пролеты, перелеты, увеличение, уменьшение при умелом использовании могут создавать достаточно очень хорошо поддержать рассказ. При неумелом они вызывают морскую болезнь. Выглядит этот интерфейс безумно, нефункционально. Абсолютно тяжело пользоваться и добиться качественного результата с точки зрения дизайна в нем весьма непросто. Как я использую это? Я рисую каждый слайд отдельно, подразумевая какую-то анимацию внутри, а потом этот слайд вставляю сюда. Пытаться делать слайды теми инструментами, которые находятся внутри Prezi, не рекомендуется. Шрифты там плохие. Кириллицы там очень мало, то есть на русском языке очень тяжело писать теми шрифтами, которые поддерживают Prezi. Или они очень кокетливые, либо... Ну, по-моему, там он поддерживает PT Sans, PT Serif. Это два таких очень хороших российских шрифта, которые разработаны специально для коммуникации внутри... Ну, это называется национальный шрифт, да, то есть национальный шрифт в бесплатном доступе, и, по-моему, они поддерживаются Prezi. Если у вас там будет возможность каким-то образом выбирать шрифты, то рекомендую в первую очередь обращать внимание на них. И, в общем, ну да, пользоваться можно, но очень осторожно. И понятное дело, что это продакшн почти как продакшн анимации. То есть вы должны понимать, когда вы разрабатываете что-то на Prezi, то тут уже включается драматургия, не просто картинка, подпись, да, как в моем случае, а тут драматургия почти как пиксаровский мультфильм. Да, должна быть кульминация, развязка и, в общем, все дела. К слову говоря, о кульминации и развязке я сейчас покажу два инструмента, которые, в общем, тоже стоят денег, но они очень интересны. Это, значит, Scapel. Это таких сейчас инструментов появилось много. Это инструменты для оформления майндмапов или вот взаимосвязи между понятиями. Вы можете работать совместно с кем-то или отдельно. Это десктопная программа, которая устанавливается на Mac и на PC. Ее прелесть в том, что когда вы создаете такую структуру, вам легче понять
самого себя или понять оппонента, когда вы выстраиваете какой-то диалог, такие вот просто элементы, соединенные стрелочками, иерархии своеобразные, они помогают в коммуникации. И это очень легко и удобно использовать. Та же самая компания разработала другую программу, которая называется Scrivener. Кто-то книжки пишет. О. Вообще для всех, кто пишет книжки, или для тех, кто, ну не знаю, учится, да, или пишет какие-то научные труды, или еще что-то, была разработана специальная программа, которая позволяет контролировать этот процесс. То есть это немного разбросанных файлов по папочкам, по-разному названных, а это сложная текстовая структура, которую можно анализировать с точки зрения объема текста и структуры текста, и, например, быстро в нем находить и менять какие-то элементы. Например, у вас персонаж, его зовут так-то, а потом вы решили, что он не Иван, на самом деле, а Федор. Вы находите в базе данных героев этого персонажа, меняете его на Федора, и у вас как бы все падежи как бы поменялись в имени этого персонажа во всей книге. Это гораздо проще, чем в Варде поиском и заменой вспоминать, какие падежи и так далее и тому подобное. Плюс можно ставить заметки, можно контролировать объем текста в тех или иных главах. В общем, эта штука очень полезна для сторителлинга. Если у нее альтернатива нету, это уникальная программа, может быть что-то есть, но я про это не слышал. Но с точки зрения сторителлинга и выстраивания повествования, если оно очень большое, это очень полезная штука. Жалко, у нее нет интерактивного. Ну, то есть было бы круто, если бы она, вот как многие другие программы, имела несколько платформ, на нескольких платформах, это было все связано с облаком. Думаю, они в этом направлении будут развиваться. Если говорить о том, что еще есть с точки зрения написания книжек и оформления текста на... Что я, ну, я не ставил это в слайды, но я хочу упомянуть, наверное. Есть система написания научных трудов, называется LaTeX. Ты слышал? Вот. Она больше похожа на программирование, но позволяет, допустим, делать, добиваться определенного... LaTeX, да. Ну, я полатил LAN, по-латински тех, по-русски. И есть то, что называется R. R, кто знает про R? Вот. Это сложный язык программирования. Ну, не сложный, для меня он сложный, а для кого-то может быть очень простой. Язык программирования, визуализации данных, обработки и визуализации данных. Он очень похож, ну, для меня он похож на MATLAB, но только бесплатный. И сейчас это очень мощный инструмент. Я просто слайд не вставил, потому что я не знаю, что вставить в слайд, говоря про R. Потому что это просто белый экран, куда вбивается текст и куда заливаются данные, и потом в отдельных окошках появляются весьма такие стандартные, скучные графики, которые, в общем-то, кастомизировать весьма и весьма непросто. Это тоже нужно какой-то кусок кода писать. Для меня, как человека визуального, который привык все двигать на экране мышкой, это очень неудобно. Но, тем не менее, да, есть такое. И, в общем, набор программ, которые есть, возможность устанавливать на Mac и на PC, он по подписке сейчас называется Creative Cloud, Adobe. И с какими программами я работаю? Я работаю, ну, для меня, если меня спросить, какая адобовская программа для меня наиболее дорога? Несколько лет назад для меня был дорог InDesign, потому что я работал в журналистике. Где он? Я не вижу его. Третий снег. Смотрите, как они удобно сделали, да, что невозможно найти лединки. Да, вот. Потому что я работал в журнале и, в общем, большую часть времени занимался верской. После того, как я окончательно перешел в инфографику, я понял, что InDesign это прекрасный инструмент для типографики, для оформления больших массивов текста, многостраничных изданий. Он, в принципе, не тяжелый в освоении и достаточно дружелюбный по интерфейсу, невероятно глючный. Именно поэтому это первая программа Adobe, для которой сделан был, как называется, промежуточный сейф, автосейф. Вот. У иллюстратора появился только в последней версии автосейф, и за это все дизайнеры ненавидели иллюстратора,
потому что Reflect Ctrl-Save, в общем, у многих сохранился до сих пор. Иллюстратор – мощная, крепкая программа, собственно, Affinity Designer, которую мы сегодня показывали, он является прямым конкурентом именно этой программы. В нем можно делать и веб-дизайн, и дизайн интерфейсов, интерактивный дизайн можно на этапе эскизирования создавать. В общем, все удовольствие раньше стоило... Ну, доллар растет, поэтому даже трудно сейчас сказать, каких-то денег стоило. В общем, терпимые деньги в месяц. Да, например, как поход в кино. Хорошее, в IMAX, да? Я не знаю, сколько человек, ну, вдвоем, да. Я просто, поскольку я человек семейный, я даже не подразумеваю, что поход в кино может быть в одиночестве, я все равно себе это могу представить. Вот. И, естественно, программа, без которой все никто не может обойтись, это Photoshop. Как же красные глаза влезут. Какая еще может быть программа? Сейчас у Photoshop вообще невероятное количество конкурентов, они есть на планшетах, есть где угодно. Photoshop удивительным образом стал активно использоваться для дизайна интерфейса. Вообще не придумал, эта программа вообще не про это, но дизайн интерфейсов там начали делать. Я все жду, когда же там начнут делать трехмерные модели, потому что там есть модуль 3D-моделирования, да, и мы со студентами делаем глобус мира с выдавленным рельефом в Photoshop, и, честно признаюсь, это гораздо дольше и труднее, чем это сделать в любой другой трехмерной программе. Ну, просто потому что трехмерную программу еще устанавливать надо. Все остальное, как бы, это, ну, для разных узких специалистов там есть. МУС очень специализирующая программа сейчас. Для узких специализированных специалистов. Я показывал программу, вот это как раз МУС аналог. И очень хорошая. Какая? МУС. МУС, а ты код видел МУСа? Ну, я в есть понятие говноговод. Вот то, что делает МУС на выходе, да, это МУС хорош для прототипирования, да, но не. Презентация отличная. А? Для презентации. Для презентации. Любой программист будет потом переписывать. Презентация, которая на сайте. А, ну, может быть, может быть. Там Muse есть, у них очень мощный инструмент Edge, который позволяет делать приложения сразу для нескольких устройств. Они пытались занять нишу digital publishing, разработав для индизайна целую систему публикации электронных книжек на электронных устройствах. В общем, честно говоря, как бы я не думаю, что в ближайшие там, 5-6 лет кто-то сможет реально составить этой корпорации конкуренцию. Все, кто появляется на рынке, рано или поздно поглощаются этой корпорацией. Я очень оплакиваю гибель компании Macromedia, которая делала Flash и делала Dreamweaver и делала неизвестно в каком направлении эти умницы развивали бы эту штуку, если бы где эти люди. Потому что на самом деле Flash — это величайшее изобретение, которое умерло именно благодаря титаническим усилиям Adobe. Ну ладно, не будем на этом задерживаться. В общем, тем не менее, Adobe я люблю. Я, ну, по умолчанию я открываю иллюстратор, если мне нужно сделать иллюстрацию. И, в общем, 3D Max. Это уже компания Autodesk. Кто-нибудь пользовался хоть раз 3D Max? У нас в студии инфографика РИА Новости ходила легендарная пословица, что те, кто пришли в профессию одними из первых, и очень давно, они говорили, мы помним 3D Max, когда он был без приставки Max. Когда он еще запускался из-под DOS-а, и я помню, какая-то была трагедия, когда какая-то из версий этого 3D Max'а перестала запускаться из-под DOS-а и работала только из-под Windows. И она стала в два раза медленнее и требовательнее к системе. В общем, ну, это основная программа 3D моделинга и моделинга для игр. И почему я говорю про нее вдруг, внезапно, да, казалось бы, только что мы говорили про Adobe Иллюстратор и дизайн, и вдруг 3D Max, могу сказать, что 3D – это наше будущее. Сейчас надвигается на нас волна анимации в презентации данных, потому что подрастает поколение, которое, в общем-то, выросло на компьютерных играх, и для них интерфейсы компьютерных игр – это мерило
мерила качества вообще. Вообще вот увлекательность контента должно каким-то образом удивлять людей, исходя из их опыта пользовательского игр. И после того, как подрастет поколение, условно говоря, вот, типа моей дочки, которой сейчас 5 лет, да, то им будет нужно 3D. Потому что они выросли на Pixar, они выросли на играх для iPad'ов, на токоблоке и на других каких-то крутых штуках, и им нужно будет это. И это нужно будет научиться делать быстро и не хуже, чем это делал Pixar. И к этому нужно быть готов, быть готовыми, и, в общем, этим мы занимаемся в школе дизайна, обучая людей, которые как-то должны уметь на рынке быть конкурентоспособными. Есть ли альтернатива у 3D Max именно в части презентации именно данных? Потому что 3D Max — это моделирование, да? Это визуализация моделей трехмерных объектов. Да, есть. Причем совершенно конкретный пример — это Cinema 4D в связке с модулем MoGraph. Модуль MoGraph позволяет создавать большое количество объектов на основе каких-то данных. И Cinema 4D в связке с MoGraph можно использовать для визуализации данных, которые можно сразу либо на телевидении, либо, ну, допустим, я использовал вот эту MoGraph, когда делал карты трехмерные для вокруг света. Там я расставлял на трехмерных картах метки с точными геопривязками, которые, в общем-то, были взяты из интернета. В общем, Cinema 4D очень крепко дружит с языком программирования Python. И вот в этой связке Cinema 3D, Cinema 4D, MoGraph и Python, они очень могут быть эффективны. Но если у вас нет тысяч долларов для того, чтобы купить Cinema 4D, да, что у нас, какие у нас есть варианты? Во-первых, есть бесплатная, условно бесплатная программа SketchUp 3D. Каждый может скачать версию SketchUp бесплатную, поиграться с ней, а потом заплатить там какие-то символические деньги в размере 500 долларов и получить Pro-версию. А Pro-версия от бесплатной версии позволяет, ну, сильно расширяет функционал. Например, из SketchUp в Pro-версии можно экспортировать модели и сохранить в формате 3D Max, и потом дорабатывать в 3D Max. В Lite-версии вы этого делать не сможете. Но ею активно пользуются архитекторы, она очень удобна в работе, интуитивно понятна. Как многие программы, вышедшие из Google, она страдает послеродовыми болезнями, глючит немножко иногда, но тем не менее, в общем, идея была очень хорошая — сделать по-настоящему народную трехмерную программу, которую легко можно будет изучить, очень понятные, очень удобные туториалы. Если приноровиться и научиться пользоваться вот этим вот как бы интерфейсом, который в этой программе присутствует, то можно добиваться действительно блестящих результатов. Изначально эта программа была придумана для того, чтобы делать модели для Google Earth. То есть в Google Earth есть функционал вставки объектов в саму карту. И, допустим, там многие архитектурные объекты любителями были сделаны в SketchUp и внедрены в Google Earth. Не нужно покупать Pro-версию для того, чтобы это делать. Есть ли у SketchUp альтернатива? Компания Autodesk обратила внимание на успех SketchUp и задумалась, а что же будет дальше? Какой будет следующий тренд ближайших поколений? Вообще, чем будут люди заниматься? Зачем вообще могут быть нужны трехмерные программы? И они поняли. 3D-печать. Все, что нам нужно, это 3D-печать. Люди будут печатать сувениры, будут печатать себя, будут печатать. И все, что им нужно, это нужно будет каким-то образом себя сканировать и объекты вокруг себя сканировать. И каким-то образом делать модельки, которые можно очень удобно печатать на 3D-принтерах. И они придумали экосистему 1-2-3D, в которой входит несколько программ. Например, рекомендую посмотреть и потестить у себя дома программу 1-2-3D Catch, который позволяет, сделав серию снимков, создать трехмерный объект
того, чтобы фотографировать. Там нужно много достаточно снимков делать для хорошей точности, и объект должен быть, скорее всего, неподвижным. Но программа считывает показатели датчиков телефона и делает достаточно прикольную модель. А это похоже на Инстаграм. Инстаграм нельзя назвать хорошей фотографией, потому что она маленькая, пиксельная, специально для того, чтобы ее было легко открывать в интернете. И вот они сделали такой Инстаграм для любителей трехмерных моделей, которые можно потом печатать. А в этой экосистеме есть программа 1.2.3D Design. И вот если говорить про интерфейс, то я сразу влюбился в интерфейс 1.2.3D Design. Очень по-умному сделан интерфейс, очень удобно ей пользоваться. Единственная проблема – тот формат, в котором он сохраняет, мне не нужен. Я даже никак не могу его использовать. Внутренний рендер меня не устраивает. Но для тех, кто хочет каким-то образом презентовать какие-то штуки, у кого, допустим, кто каким-то образом завязан на экосистему Autodesk, то вот эта программа, которая, по-моему, даже имеет iPad-версию, она, в общем, может быть очень любопытной. Сейчас опять сделаем шаг в сторону. Перейдем от 3D к вообще почти к программированию. И еще одна программа, которая, в общем, стоит того, чтобы вы пользовались писюшными компьютерами, это программа 4V. Когда-то давно была система программирования Dragon, которая была разработана Тегуранов. Она подразумевала то, что код писать не надо, можно рисовать сразу алгоритмы. И неважно, на каком языке потом будет написана программа, просто алгоритм будет диктовать, какой блок из библиотеки подставить в данном случае, выполняя действия какие-то. Эта система получила продолжение в нескольких языках и в нескольких программах. Очень это крепко прижилось в 3D-программах, где нужно было с помощью нодов создавать сложные комплексные текстуры, которые при разных ситуациях по-разному отображают изображение. И потом это появилась вот такая программа 4V. В общем, изначально она была придумана для того, чтобы проецировать с разных проекторов на большие поверхности разные изображения и делать всякие видео, то, что сейчас называется, я уже забыл слово. Ну, в Москве нередко проходят какие-то мероприятия, когда на стены домов проецируется маппинг. В общем, это было придумано для маппинга, но потом выяснилось, что там можно закачивать массивы данных и делать маппинг. Ну, в общем, делать визуализации киношного уровня с помощью и делать их интерактивными. Минус этой штуки заключается в том, что экспортировать это в виде вектора невозможно, это всегда будет растровая картинка. Но она очень хорошо дружит с различными видеокарточками, в общем, можно добиваться достаточно эффектных штук, и люди добиваются, и делают какие-то потрясающие вещи, и 4V это для гиков.